Снова я, Жазира Алибекова, с вами с моей серией видеороликов «Счастливая мама здоровых детей» или «12 лет без химии». Сегодня мы поговорим о кашле. Самое мое любимое средство при кашле – это отвар зеленых яблок. Для этого мы берем зеленое яблоко, нарезаем его на кусочки, ложим в эмалированную посуду, заливаем водой и кипятим с момента того, как вода закипела, в течение 15 минут на сильном огне. Получается очень хороший наваристый отвар с кислиночкой. Этот отвар вы даете ребенку каждые 2-3 часа в теплом виде. Желательно после того, как ребенок выпил отвар, не давать другую жидкость. Почему? Для того, чтобы этот отвар хорошо сделал свою функцию, а именно те мокроты, которые накопились в дыхательной системе у ребенка, они будут помогать выводить его из организма. И это средство помогает также при застарелом кашле. Рекомендую начать делать такие отвары даже для профилактики, потому что в них никакого вреда нет, там нет никакой химии. Самое главное, чтобы ребенок привык к этому напитку и принимал его как компот. Желаю вашим деткам здоровья, желаю всем счастья. Пока-пока.